А пошли вы со своими проверками. Да и вообще, какие тут проверки? Вроде как правительство полностью запретило все проверки предприятий, даже если они душат людей. Вот как сейчас 17 где-то 30, 25 марта. Ну и труба мебельной фирмы «Династия», извините, пукнула. Пукнула конкретно. Вот хвостик я успел заснять. Сейчас они уже начинают меньше. Минут 5 дали полного газа. Сейчас уже дали меньше гораздо этого газа и этой вони. В виде формальдегида, выброса в воздух и пластмассы это чувствуется. От сжигания остатков ДСП, ДВП, пластика, наверное, который для, может, упаковки каких-то мебельных частей служит или еще чего, не знаю. Это все конкретно сегодня уже после первой нашей жалобы было. Блокнот сначала публиковал, было это где-то, наверное, недели 3 назад. Приезжали с Росприроднадзора, сказали, что проверять нельзя, внутрь заходить. Мы тут кругом походим. Ветер дул не с той стороны, и ветер был совсем маленький. Метра 3-4 в секунду, я об этом видео выкладывал. Потом 2 или 3 дня назад приезжали с Роспотребнадзора. Тоже походили кругом, внутрь заходить нельзя. Ну, а то, что нас душит, ну, как раз в этот день и ветер, опять же, не в ту сторону, хотя они приехали уже с учетом моих не специалиста замечаний, что нужно приезжать тогда, когда ветер дует туда, куда нужно. Ну, а сейчас, видимо, субботний вечер, решили нам чуть-чуть дать духу, чтобы мы не забывались, что здесь есть бизнес, который чихал и плевал, видимо, на все эти наши правительственные потуги, которые, не знаю, с какой целью было издано такое постановление, по которому нельзя проверять предприятия. Даже если явно можно установить и по показаниям, ну, объективно свидетелей, проживающих рядом, мы никак не заинтересованы ни в удушении или восхвалении этого предприятия. Но критерии какие-то может найти наша власть? Нет. Они просто решили. Мы идем навстречу предпринимателям. Пошли. А люди – это кто, граждане? Это быдло, которое можно душить посредством такого исполнения, так, постановления. Ну, вот как-то так. Дымок продолжается в меньшей степени. Вонь тоже в меньшей степени. Ветер слабый, но выхлоп уже донесся. Соседка с внуками прошла, сказала, что все это дело власть такая-сякая. Это что, господин Мишустин, постановление правительства решил поддержать предпринимателей для того, чтобы они больше любили власть или больше производили, больше зарабатывали, а дальше уже что? Куда эти деньги пойдут? На то, что лечить нас? Так нет, здравоохранение у нас убитое. Ну и так далее и тому подобное. В общем, белка в колесе бегает. И так она заставляет бегать за властью, от власти, вместо власти добиваться спасения утопающих, дело рук самих утопающих и так далее и тому подобное. Ну, естественно, высочайший прилив верноподданнических патриотических чувств у нас возникает. Занавес. Всем спасибо.